Идет рыжая лиса по дороге, а навстречу ей петух. Да такой красавец! Хвост серпом, гребень пилой, рубаха на нем желтая и плетеная корзиночка под зеленым крылом. Увидела лиса петуха и подумала: «Эх, съела бы его сейчас! Перышко бы от него не оставила. Да боюсь, по дороге люди ходят. Увидят. Не сдобровать мне тогда. Заманю-ка я его к себе домой. Там с ним без помехи разделаюсь». «Здравствуй, петушок», — говорит лиса сладким голосом. «Давно мне хочется с тобой подружиться. Меня зовут Кузьбыш, длинный хвост. А тебя как?» «А меня Кок-корякок», — отвечает петух. «Далеко ли ты, дружок, собрался?» «Да вот, на базар иду. Надо бы гороху купить». «Как пойдешь с базара, так заходи ко мне в гости», — приглашает лиса. «Я тебя на славу угощу». «Ладно, приду», — пообещал петух, а про себя подумал: «С тобой дружить, живым не быть». «Ну так я тебя ждать стану», — облизнулась лиса. «Ой, как тебя зовут-то? Я уж и забыла». «Давай запишу для памяти». Поднял петух с дороги уголек и написал у лисы на лбу: «Медведь». Ушла лиса, а петух поглядел ей вслед и побежал домой, покуда цел. Пришла лиса домой, села на лавочку, стала гостя поджидать, в окошко поглядывать. Уже вечерело, а петуха все нет. Ждала-ждала лиса, так у окошка и заснула. Проснулась она утром, голодная и злая-призлая. «Ну, — думает, — обманул меня петух! Теперь я его на клочки разорву!» Побежала лиса петуха искать. Бежит она по лесу, а навстречу ей волк. «Куда это ты, лиса?
собралась так рано? Да вот, ищу обманщика. Тьфу, имя его забыла. Погляди-ка, оно у меня на лбу написано. Глянул волк, а у лисы на лбу написано «Медведь». «А зачем он тебе?» – спрашивает волк. «Хочу его на клочки разорвать!» Испугался волк. «Ну, уж если она медведя собирается на клочки разорвать, то меня целиком проглотит!» – подумал он и убежал без оглядки. Тут из чащи вылез медведь. «Здорово, лиса! Что ты поднялась в такую рань?» «Да вот, ищу! Тьфу! Имя его забыла! Погляди-ка, у меня на лбу написано!» Увидел медведь, что у лисы на лбу написано «Медведь». Удивился и спрашивает: «А зачем он тебе?» «Хочу его на клочки разорвать!» – отвечает лиса. Разозлился медведь, заревел, зарычал, схватил лису за длинный хвост и забросил в кусты. Стукнулась лиса о березовый пень, едва на ноги поднялась и заковыляла к себе домой. Ох, а про петуха уж и думать забыла.